Всем привет! Решил я вскипятить чайку. Вот. А для этого надо что? Дрова. Дрова я нарубил. Сейчас покажу с чего. А теперь надо хвороста насобирать. Не буду говорить про хворост. И так все уже все сказали, все знают по поводу можно, не можно. Вот. Идем, короче, за хворостом. Так, вот нормальная палка. Так, вот еще. Это сюда. Так. Это сюда. Так. Вот. Так, где тут еще? Во. Во. Главное распалить. Стирочкой. Так, тут палка. О, глянь-ка ты. Это у нас кто? Я даже не ожидал. Вот это да. Вот это гриб. Не видно. Какой красавец. Ну что, подождем до утра. Сейчас-то что его рвать? Пускай еще подрастет на 2-3 сантиметра за ночь. Это явно боровик. Вот и палка рядом как раз. Сухостой. Ой, это как его? Валежник. О, неправильно. Валежник. Так, ну. Так, для раскопки хватит. Теперь надо. И причем тут еще бригада прибежалась в обеде. Человек 6. О, как спрятался он. Молодец, меня ждал. Так. Теперь что надо? Больше искать не буду. Смысл? Это вот единственный, ну, тут и остался. Остальные все поганки неизвестного вида. Ну, справочники можно посмотреть, конечно. Дам ссылку на справочник смартфонный, если получится. Так, ладно, теперь надо березовой коры для растопки. Что у нас есть в наличии? Так, вот, березовая кора. Раз. Не пошла. Ну, тоже не пошла. Не хочет отдавать она кору. Береза. Говорит, не обдирай меня. Ладно, вот тут старая есть. О, она мокрая. Ладно. Можно мелких веток насобирать. Ну тут уже тропинками все исхожено. Тропинками. Как они его промахали? Я не знаю. С этого гриба целый суп получится. Так, ну дальше не полезу. Вообще красивый лес, мне нравится. Прям такой вот. Классический грибной лес. Сосны, березы. И дорога рядом. Ну, тут и деревня рядом. В принципе, тут все есть. Грибы. И грибы есть, и природа есть. Переезжайте в деревню. А работайте в городе. Для начала. Ну вот. Это гриб тоже. Ну я не знаю. Это этот. Не буду предполагать даже. Это что-то типа рядовки. Или это еще что. У нас сейчас другая задача. И вот что тоже удивительно, ни разу вот рябины вообще, что берез, что рябины молодой, тьма. Кто тут так понасажал? Птички, наверное, сажают усердно.
Вот. Это у нас что? Это у нас черника, походу. А там он и брусника. Вон там даже ягодки есть. Так что в деревне есть все. И клюква, брусника, черника, грибы. Повторюсь. Вот это тут. Это прямо вдоль дороги. Фигачит. Вот. А еще есть этот, как его, сувель, правильно его называть. Или, да, это сувель. Сувель, да. Вот если его аккуратненько отпилить, то из него поделочки будут. Ого-го, какие получаться. Ну, там надо его подготавливать. Я уже не помню, варить что ли несколько часов. А потом не дерево, а малахит получается. Как-то так. Так, ну нам надо кора. Вот мы нашли коры. Немножко вот так вот поделится береза. Береза. Когда буду ролик выкладывать, я не знаю. Сейчас некогда. Разрываюсь на запчасти. О, веточки сухие совершенно. Красота. Дома отрежу, что надо. О, еще грибок. Это у нас, наверное, подосиновочный мухомор. Что растет. А вот красиво, показываю. Фиксируйте. Оп. Не забыть бы, где гриб растет. Ну красоты. А то я сейчас хотел супчик сварить, отдать жене. А вон план наезд. Вид сверху. Так, до утра грибок. Ну все, беру хворост и иду расставлять костер. Вот я буквально взял 2 березки метров по 5, по 6, тоненьких. Вот. Но я их не рубил на корню. Сейчас покажу где. Фиксирую природу. И там закат. Потом фотку сделаю. Вот, сейчас показываю. Короче, вдоль дороги. Вдоль трассы, то есть. Дорожники. Сделали вырубку мелких деревьев. Вот. Оттуда вот сюда. И уже, видимо, давно. Уже, наверное, сколько? Может, даже полгода. А то уже листья уже все пожухли до коричневого, высохли. Если бы это было сделано недавно. Ну, мелкие листики. А, кстати, можно определить. Мелкие листики, это значит было весной, ранней. Лист чуть больше 3 копеек. Вот. Буквально 2 штучки взял. Еще раз планом даю. Короче, костерок развожу вот на такой площадке. Она находится не в лесу. Вот. В заказниках это запрещено разводить костры и в лесах. Категорически. Костер я делаю для того, чтобы подогреть воды. Точнее, вскипятить. Для того, чтобы попить чай. Сейчас я валежника наложу.
Все, что принес, я все кинул в костер, чтобы ничего не оставалось. Брал я немного. Ровно столько, сколько надо, чтобы вскипятить воды. Вот. Утром мне некогда будет кипятить, чтобы попить чай. Надо будет срочно ехать. Вот, рано. А вставать еще раньше, чтобы ехать рано, чтобы чай попить. Это не принципиально. Все, пойду за водой и за чаем. Вот. Так, ну сейчас наложу этих сырых. Пускай прогорают. Потом чайник. А вот это вот сетики, хочу сказать, это называется мыльнянка. Меня в детстве дед научил мыть ей руки. Вот прям берешь вот эти бутоны и как мылом мылишь и потом водой споласкиваешь. Она мылится. С детства помню приятное воспоминание. Придется чайник в пакет убирать. Черный будет. Ну ладно, чайку попьем, и то ладно.